Греются люди, город Электросталь. Просим обратить внимание губернатора Московской области, администрацию города Электросталь на отсутствие отопления в наших домах. Город Электросталь, восточная сторона. Дома находятся без отопления. В квартирах от 8 до 16 градусов тепла в разных домах. Нормативная температура не соответствует должной. Город Электросталь, восточная сторона. Находимся без отопления с самого начала отопительного сезона. В квартирах от 10 до 18 градусов тепла в разных домах. Электросталь замерзает, а пользуемся отопительными приборами всевозможными. В домах находиться невозможно. Замерзаем! Замерзаем! Замерзаем!